Подвигли. Они просто, наверное, подтвердили то, что я уже знала сама. То есть как бы они э, поддержали меня искренне. А, и вы обратились в издательство. Вот так вот просто. Э, да, я э, обратилась не в одно издательство, я обращалась в более чем в издательств. Э, я предлагала отрывки своей книжки по всем издательствам России, угу. Украины, э, все, что возможно. Вот. Ну, скажем так, издавалась книжка в течение пяти лет. То есть я пыталась ее издать в течение пяти лет. То есть это была переписка, часто вы получали от, ну, отклики, хоть какие-то от издательств? Очень редко, очень редко. То есть крупные издательства, в принципе, никак не реагируют на подобные заявки. Из некоторых издательств приходили отклики, то есть они были такие нейтральные, вот, вот это все хорошо, вы здорово пишете, но как бы нет. Вот. Я думаю, что, скорее всего, это были будет... просто